правильно лікувати невроз і чи є у нього лікування? Сьогодні спілкуємось, Це тема сьогоднішньої програми. Рецепт здоров'я. І про це сьогодні ми спілкуємось з відовим з відомим лікарем-психотерапевтом вищої категорії, кандидатом медичних наук, завідувачем психотерапевтичного кабінету Вінницької психоневрологічної лікарні імені Ющенка Рінатом Валерійовичем Добросердовим. Вітаю вас вкотре у нашій студії. Здравствуйте. Здравствуйте. Рінат Велірович, oh. приводів для хвилювань для нервових зривів сьогодні ну більш ніж достатньо. Складна економічна ситуація. В будь-який час людина може опинитися без роботи, без біз бізнесу, важкі відносини між рідними, друзями. Перевтома, скажіть, все це може спричинити нервовий зрив? Звісно. Звісно. Скажіть, які бувають ці неврози, які причини симптоми, і як взагалі організм сигналізує про те, що він перевтомився, що його треба перезагрузити, і як? Первые причины развития невроза, они бесспорно э, имеют место. Одна из причин – это может быть мощное одномоментное сильное потрясение. Смерть близкого человека, попытка к изнасилованию, да? вышвырнули на улицу, сократили. То есть стресс такой силы, что психика вынуждена выбрасывать защиту раздражительность, депрессия, апатия, бессонница, чувство безысходности, чувство вины и так далее. Тобто это уже симптомы вы называете, Симптомы так? вследствие одномоментного стресса. Второе, это может быть не одномоментный, а длительно давящий психоэмоциональный фактор. Ну, у женщины 70% он в межличностных семейных отношениях заложен. Или муж выпивает, или муж гуляет, или одно и то одновременно. То есть, когда ночью проревела, как белуга, не могу и не хочу, утром он полил крокодили слезы, дал больше не повторится, она начинает думать, кому я с двумя детьми нужна. А вечером он снова пришел залитый, к примеру. То есть, вот я отвергаю, и здесь вот вся межа, через которую уже парень, обрати на меня внимание, я уже не сплю по ночам и так далее и тому подобное. Одномоментный стресс, раз, длительно давящий психоэмоциональный фактор, два, переутомление, три, Неврозоподобні станки можуть бути в моменті ендокринної перестройки, уроки, тобто, коли наступає клімакс. І велику роль грає це порушення, подавлення лібіда, лібіда по-різному давління ставить, бо жінська сексуальність куди складніше, ніж мужська. У мужчин проще. Чи можна ігнорувати ці симптоми? Чим небезпечно, якщо ігнорувати? жизни как бы все, все относительно, но я ни для кого, ни для наших телезрителей не открою секрета, что 70% процентов телесных болячек начинаются отсюда. Это все у нас в голове, да? Раздражительность, депрессивная, апатия, мысли, может рак, может дурак. Онкопатология начинается с головы. Ракові клітки у нас у всіх є в нормі. Наганяє себе 37.1, 37.2, одін тридцять сім два, просипається, у смислю рак я худію, я бліднію. Тіло слишить душу. Тобто, якщо людина зранку встає у нас нормі ж є, сто да, якщо... 100%. Якщо людина зранку встає не з тої ноги, як то кажуть, да, і з поганим настроєм, то його ці думки також вони можуть трансформуватися у якусь певну хворобу. Правильно це його думки, водумки прежде всього сліта на вящівої думки. Якщо людина впевнена в тому, що він в неї є. И тело слышит душу, соматика психику. И силой внушения можно уничтожить метастазы. Пусть это не скромно, но за мою большую практику документальное подтверждение, скинирование в трех случаях показало исчезновение метастазов, что не дает мне права говорить, что я лечу рак, но за мою практику это имело место. Кстати, заслуга Анатолия Михайловича Кашпировского. еще это ведомо. То ли это внутреннее лекарство, вас... то ли это вот вздряска защитных сил компенсаторных организмов, которые у нас спят а в состоянии транса, они просыпаются. Коли до вас звертаються люди, як вони описують свій стан? Отакий, нервовий. Ну, вони по-разному описують, в залежності від проблеми. Ну, певно, що спочатку вони йдуть до медиків і лікуються певно, що медикаментозно, так? Ну, я вам скажу так. Ну, Во-первых, я не нарушу поняття медицинська тайна, я не буду об'ясняти, хто, і що, і як, і чому, да? Ну, от представте чому. Если он меня видит или слышит, я ему большой-большой привет передаю. Мой одногодка, красивый такой, здоровый мужик, да, он говорит, вот служил, говорит, я в Афгане, и мы, говорит, на Камазе вот грузили туловище, руки, ноги, это он пережил. А тут ему предложили работу машину водить. И у него такой панический страх, что он в троллейбусе, сердце у него метет под градом, он бежит к шоферу, говорит, выходи, все, тормози, сейчас у тебя будет покойник. А что случилось? В раннем детстве он ехал на велосипеде, слетела цепь, крутит вперед, крутит назад, и вот этот детский страх у него сидел в подсознании. И когда мы его вытеснили, святое место пусто не бывает, сейчас он вводит троллейбусы, мне фафакает, еще раз говорю привет ему большой, по секрету, вот Казалось бы, да, нам грехи Бог может отпустить, да, а психика нам не прощает эти вещи. С чем обращаются? Фу, они обращаются очень интересными проблемами. Если приходит девушка, говорит, Валерич, я даже с мужем не могу поделиться. Он меня в дурку уложит. Что случилось, объясни. Ну, вот, это я где-то что-то схватила, и у меня такая вот навязчивая, что я могу что-то сделать своим родным ребенком. Я прячу ножи, я прячу вилки, я его по-своему люблю. Ну, вот это у меня, вот там, вот вот оно крутится и все. Причины разные, психологические причины, телесные ложно телесные. да комок души сердце вот тут, вот тут, вот тут, вот тут, вот такие вот тут, вот тут, вот тут, вот тут, вот в нашей больнице Ющенко, многие знают через зрителей, это более 25 лет проработал человек, которого, наверное, знает полземного шара. Он с моими родителями покойными в 1962 году заканчивал наш институт Анатолий Михайлович Кашпировский. И вот он уже, когда перебрался в Киев, в Павловскую больницу, потом в Москву, сейчас он в Соединенных Штатах Америки, еще ездит и на Дальний Восток проводит сеансы, и в Сибирь. И что самое интересное, я как бы вот такой вот молодой, еще не опеленный, как-то переживающий, и была у меня такая киевлянка Вика. Это же раньше были диагнозы, да? Невростыни, истерический невроз, невроз навязчивых состояний. 5-6, ну 10 диагнозов, вот так вот мы ими обходились, выше крыши. Сейчас нужно работу показывать. Сейчас биполярные расстройства, легкий депрессивный эпизод. Кому это нужно, классификацию, выходит одна, вторая, третья, четвертая, не успеваешь ее просто уловить эту классификацию. Но это тоже опять-таки отступление. Вот это вот Вика, она лежит в неврологии, она не ходит. У нее нету грыжи шморля, у нее ничего не зажато, у нее нормальная чувствительность. И вот ее ко мне был где Шпировский, пруд на второй этаж. И вот этих вот две ноги как плети болтаются, да, при нормальной чувствительности, при всем принципе, что она должна ходить. И вот э, в группе, когда мне удалось как бы вытеснить этот стресс, который послужил причиной, поводом. У нее была бурная реакция, я, как сейчас помню, я подлетел в духе Анатолия Михайловича, схватил ее за барги. Она говорит, встать, быстро развернуться, дал пенька, говорю, пошла, бегом отсюда. Она как дала деру, а вот там сестра говорит, я простая людина, я сколько буду жить, я не могу в голове уявить, мы тут перли два часа, тут метеор прогнался, я как дурочка стою, стою в каталку. Мы на Эрик, нам приезжает ко мне, тоже группа, здрасте, Ренат Валерьевич, я что ты кричишь, она говорит, не слышу. Выходит, слышит шепотную речь. Вот невроз, его называют эту болезнь великой симулянкой. То есть я тебя не вижу не потому, что хрусталик помутнел. Да не хочу видишь. видеть эту физиономию, совершенно верно. Угу. Я не слышу не потому, что сирка там чешусь трапалась, да? Не хочу слышать норовоучения тещи свекрухи. У меня вот обоняние пропало не потому, что атрофия слизистой оболочки. задолбала уже мужа обнюхивать под шифа или нет. Бах, защита. Тобто, по поведінки можна можна розпізнати, які думки призвели до її виникнення. Так, я, наприклад, я читала, що алергія вона виникає через нетерплячку, так? а голова болиться, значить, ми щось робимо не так. А взагалі геморой, тому що накопичились образи, емоції і проблеми він ну, більш характерен, як ворітне з шофьоров, це сидячий образ, да, жизни. сидячий образ жизни. Тут немножечко механизм, как бы какой, сбой идет в компьютере нашем. Вот если я все время привожу примеры, молодой парень, ревизор, пригнался, платный туалет закрыт. Он пришел в общественный, вот в это удивительное изобретение человечества, которое называется писюар. И тут вдруг толпа мужиком, что ты там два часа и гумнешь, он покраснел, побледнел, и каплю мочи выдавить не может. И что случилось? Дома ходит не вопрос, в общественном месте. Он должен сесть на корточки, иначе он не сможет помочиться. Это у него камень, песок, уряд, перекрывает. Конечно, нет. Причина там, тут. Начальник с района, язвенник, трезвенник, мастер спорта. В рабочее время таскает, кирпичи носит. Проверка с области. Взял стакан минеральной водички, рука затрусилась. Поймал эхидный взгляд областного руководства в голове перевернулась, скажет, или сексот стукач, да, или алкаш подпольный, а че руки трусятся, нас не уважает. Дома пью чай, кофе, не вопрос. На людях вот. то есть у меня удивительний просто больний у мене шикарне. Якщо знову повернутися до цієї історії з вікою, яка не хотіла да, підійматися, підійматися наразі. Скажіть, то вивели до того, що це один з методів, просто не жаліти, да, як ви кажете, не не жаліти, а ви просто її заборонили, накричали на неї, і в неї щось там щелкнуло. Да, і вона задумалася. Я хочу сказати, ви розумієте… Ну він же такий жорсткий, да метод муж. водить Повертись. жену, супругу. Я говорю, що ти водиш? У нее что, эпилепсия? Сдается энцефалограмму, У нее что, бывают припадки? А вдруг у нее страх будет? А вдруг у нее будет там панический Я говорю, Ты же сам понимаешь, что может быть вдруг. Ты подсознательно да, провоцируешь у нее этот страх. Ты сделай это потихонечку. Один раз ее встретишь у входа в больницу Ющенко, второй раз скажи, солнышко, я тебя встречу на трамвайной остановке, чуть дальше. То есть мы подсознательно провоцируем, делая доброе дело, делаем не очень доброе дело, потому что я говорю, ну человек такой, вот невротики, да, у них есть характерная такая черта, они нуждаются в сочувствии, в сострадании, в жалобах. И вот чем больше уси пуси пуси-муси, ты бедненькая, ты нищая, им начинает это нравиться. И у них начинает происходить бегство в болезнь. А как только мужик пришел, 150-200 накатил, как шарахнул твою мать, или будь женой, или с пляжа, нафиг, что будешь готовить? То есть да, если вы такая людина, то не треба ей плакать, да? Это ваш один из рецептов. Ну, только більш... не вот это вот. вот только не а вот до чего это вот. может привести? К усугублению. И будет все хуже и хуже. И какие Ху... наследки? Чем это может завести? А семья развалится? не буду называть одну из наших больниц, одышка, приехала скорая, ну, добросердов, доктор, коллеги, депутат, все, бегом, мы не оставляем, тут угроза инфаркта, поехали. Шшш. же каталки, все, уже меня уже ведут. И на приемном покое так же надо, что оказалось, вдруг, представляешь, два психотерапевта, два психотерапевта. И тут вдруг, да, медсестра, которая снимает кардиограмму, озвучивает, «Боже, яке жахиття! Я такого еще не бачила!» Нормально? А что за, за, за жахиття можно себе выявить? В этом пищике чернила кончилась. Нормально? Или вы соображаете вообще, что вы говорите? То есть, у человека подозрение, да, инфаркта, он непременно будет. После вашего нелепого, глупого озвучивание. Нелепо. Поэтому, конечно, слова слово не вороби особенно если оно говорится человеком в белом халате. Это страшно. Скажите, а как самостейно впороться с неврозом? Самостейно? Да. Можливо, это. Угу. Я считаю, что каждый врач должен быть профессионалом и делать свое дело. Хто схильний до неврозів? І у кого частіше, у чоловіків чи у жінок, трапляються такі нервові розлади? Неврозом, звісно, більше всього схильні жінки. А чому? Це однозначно, тому що ми, ми во-перше, більш емоціональні, во вторых ми, якби вот, і жінки, ми абсолютно різні. Ми думаємо різними полушаріями. І тому, от, чоловік, він висприймає, з баченим аналізом, жінку слуховим. Мужчина может хранить верность всю жизнь одной жене, напиться водки и хоть с крокодилом. Вот тянет, выходит этот инстинкт на пират, отдельная тоже тема, тема сексологии, сексуальные проблемы. Поэтому э, женщины, они более, хотя э, с другой точки зрения, вот э, невроз, да, вот женщина, которая дала бурю, дала огонь, э, вау, у них отлегло это. И вот когда ты вроде говорят... Да, ему как из гуся вода сюда влетает, сюда вылетает. Ничего подобного. 52, 53. Вот сижу, дышу тоже утомленно. Инфаркты, инсульты, инсульты, инфаркты. Помолодели, очень помолодели. же самый такой тяжелый Рубикон, где-то 62-65. Перешагнул, перекрестись, может быть, ты уже долгожитель, дай Бог. А обычно це очень тяжело. Які відмінності можна назвати неврозів 19, 20, 21 століття? Відмінності які? Да. Ну, ну, например, є такой невроз навязчивых состояний, когда у человека фобия, страх, загрязнения. загрязнения. То есть если как-то в мои добрые какие-то, когда я могу сесть и про, про немножко ностальгировать, да, мы переводу из-под крана, мы если кушали колбасу, то кушали настоящую колбасу, правда? Если мы носили джинсы, боже упаси, не турецкие форсовали, а американские, и в том числе и сигареты американские курили. То сейчас как бы вот, вот этих факторов и плюс опять-таки средства массовой информации. Замечательно просто, когда человеку с навязчивой какой-то идеей, он включает телевизор и смотрит, где шикарных показывают цепни гельминтов, где они размножаются, в каком участке кишечника. Профилактика неврозов, что истнует такая? Профилактика неврозов, да. Профилактика неврозов, наверное, когда... Профилактика неврозов. Когда человек идет на работу утром, весело. Когда человек получает достойную зарплату за свою работу, они чувствуют себя плебеем. Когда человеку не приходит в голову где-то что-то попросить и взять, или спереть, или украсть, да, когда он понимает, что я получаю за свою работу столько, ну хотя бы как в Беларуси. Сзади мои знакомые приехали, я рожала, она в Беларуси. Она чисто по-человечески подготовила презент, коньяк и конфетки. Ну, ну, ну как иначе так принято у нас. Она на него посмотрела, доктор Кудрато она говорит, вы что, говорите, хотите, думаете, что у нас не хватает денег на коньяк и на конфеты? Или вы хотите, чтобы меня работы лишили? Ну, это вот борьба с коррупцией однозначно. Поэтому вот, наверное, профилактика, когда, когда что-то хорошее звучит, когда что-то хорошее ты видишь, когда ты ощущаешь, что ты живешь, дышишь и гордишься за своих деток. Тобто для кожної людини, напевно, напевно, що найголовніше питання це бути щасливим, так? І до вас певно звертаються люди часто, коли вони себе не відчувають щасливими. Скажіть, що означає щастя у розумінні психотерапевта? Для мене, ну для мене, наприклад, щастя, я у двоє синовей, і доченька, і, і как-то больше. От для мене щастя, по крайній мере, не означає гроші. Потому что их всегда мало, их всегда не хватает. И жалки для меня люди, которые превращают свою жизнь, заработку, заработку, накоплению, скажем так. То есть деньги, они, наверное, существуют для того, чтобы ты их мог применить для родных, для близких, применить для тех, которые в этом нуждаются. И это не голые слова, не голая жена порыла. Чего ты вечно для людей, как целыми днями в роли матери Терезы? очень люблю, очень хочу помогать. Человек начинает понимать какой-то, вот переходит какой-то там рубикон жизненный, и он начинает улавливать истинно, на же одна, путей достижения много, что вот больше кайфа от того, когда ты отдаешь, а не от того, когда ты берешь. Это самое, наверное, главное. А если бы для меня сказали, вот, ну, говорю это своим детям, пытаюсь им привить это, внушить, в конце концов. Вот. Я говорю, мальчишки, вот проживите и сохраните два слова по жизни. Честь имею. Вот и все. Ибо всегда дорогого стоило купеческое слово, слово офицера. Да. На любом уровне. На любом уровне. Я вам дякую. А я вам дякую. Дякую, глядачам, которые впродовж 30 минут были с нами. <electric worry transformed> <tek sweet noise> Пам'ятайте, що думки матеріальні і думайте тільки про хороше, і так воно і буде. Це була програма «Рецепт здоров'я».